доме отключили свет, а вам нужно стирать, значит, это покупка для вас. Беспроводная стиральная машинка Ебош может стирать как при свете солнца, так и при свете свечей. Стирая с Ебош, вы получаете не только чистые вещи, также качаете руки, спину, что не дает ни одна из современных стиральных машин. Стиральная машинка Ебош – это сильные руки, крепкая спина и чистая одежда. Беспроводная стиральная машинка Ебош с пожизненной гарантией. Стиральная машинка Ебош. Взял в руки